Не смотрите вы так Сквозь прищуренный глаз Лейтенанты Мене, мене в семьи великий, в семьи вольный нобий. Не забудьте помянуть Не злым тихим словом Тарас Григорьевич Ребята, как красиво, боже мой Я каждый день хожу гулять На Монастырский остров Мне прям наслаждение Я в раю, я летаю, ребята, реально очень классно, очень тихо, умиротворение такое, тут люди, гуляют, много людей с собаками лазят, с детьми, какой-то зоопарк, я туда не... ну, я ходил туда прям аж, аж до конца на набережную, дошел вчера, уже поздно, было темно, потом вернулся. Классно, не знаю, здесь все обалденно, чего я раньше не ходил гулять, вообще дурак. Видите, ребята, вот завязанные веревочки. Вот это то, о чем я говорил. Что здесь какое-то место. Видите, вот какие-то игрушки, какие-то Бумбоны, бомбоны. бомбоны. Mm -hmm. Вообще такой вот каменюка вот это, ребята. Ну, в это надо верить, что камень дает силу. Не знаю. И только на одном дереве вот наверное повязано, поняли? Раньше тут было много монеток, сейчас куда-то чин. Уже забирают, уже шум. Хочу в зеркало где и сон туманищий питать куда вам путь И где пристанище Я вижу Мачта корабля И вы на палубе Вы в дыме поезда Поля, поля Вечерний жалобе. Мама, звонит. А, Зина. Зина. у мамы звонит, дали конверт там Пришло мне письмо, и каже Ира, та, что с собаками со второго этажа, каже, там сам письмо, а в середине вроде как деньги. Кажется а кто будет в письме деньги отсылать? Почты. Сейчас, каже, можно, раз... там Зиновный сейчас. И не что-то о, разрывают тут. А на монастирском остро. Да. Какие там сраки деньги? Да, э, дай мне, ну, сердечко такая пластмасса. А сама то, яка сердечко пластмассовая в сердке с котиком. Ну, ну а да, ты думала деньги? Кто тебе деньги живет? А, а я думала, что такие ручка сказала, кажется, то тоже на кучку денег. Ну, я, я читать не можу, все на все на я не могу. Хай читаю. Ну, зачем Зине читать? Это же мини-письмо. Да. Что Зина будет читать? Не надо, да? Но, че, это мини -письмо, чи Зине? да. Ну, это мини-письмо, че Зини. Ну, это кому письмо? Да. Мини, че Зине, че тоби? -то С приветом. Все. Все, давай. профессорша. Кажет, читать. Ну это вообще звездец. Секретарша. И не письмо не будет за меня читать. Девочка с Николаем, видно, прислала письмо. Я в шоке. Кажет, читать не. Ой, какая личная жизнь. Я такая чертежа. Мне нравится тут гулять. Каждый день сляюсь на Монастырском острове. Ребята, какой же все-таки запах Гарри в квартире. Запах Гарри. Запах Гарри сумасшедший. До сих пор чую. О, ужасный запах. Да ты что, вчера Зина тоже мне проносила. Моей... Мам, нигде я не бросал. Приносили сюда. И она как бы, ой, Гарри. это уже... Мам, и ты не, не находила карточку мою? Кого? Карточку банковскую не находила? Банковскую. А пакеты были какие-то? Ты не выкидывала пакеты? Это потерял, ребята, карточку. она была в пакете, то где Яся пакеты передавала, дети пакеты. Ну ты выкинула, да? Ну пакеты были разные. Ну ты не дивилась пакеты? Да нет, не я не смотрела. Нет, у Не нет. Ничего у меня нет. не Гуси не там. Там курица, вот, там чёрная пия. Я шипала вчера и у Гуси только. Какой у тебя сахар сегодня? Сахар я не померяла, четыре штуки испортила и не взяла. А, понятно. Так, смотри, это написано кому? Это куда? Никуда? Свечено. Уже свячено. Уже уже, да. Специально для тебя и тут. Да? Да. Сегодня специально для тебя. Ну, что Ты, Катя, что с Сашей что э, торты делала, спекла тебе такую пастку. тебе нельзя, значит, будешь угощать кого-то. Хочу посмотреть. Так, Таня. Э, Катя с Сашей. Такое ли где они передали? Оля передала. Ох, как красиво. Это Катя сама интересно делала или? О, какая красота. Такая красота, ребята. Смотрите. Произведение искусства. Кисть пахнет хорошо. Ммм, пахнет вкусненько. Коробочку поюхала, пахнет таким. Знаешь. Кого-то угостишь. Сладким. Ну, нехай. Стоит. Кого-то угостишь. Вот. Сама не ешь. Чуешь? не чуешь? Ваня, ой, гарью, Ваня. Да ты шо? Это Зинаиде Васильевне. Это Гарик и Керри передали. А мне кто? Это Катя с Сашей. Да, вот тут тебе паску красивую, да. И это тебе Гарик из Кэри. Спасибо. Спасибо. Тут Гарик. Пасочка. Керри. Спасибо. Да, вас тоже Гарик Кэри, вас тоже с праздниками. Видишь, что тебя не здесь. Ну придержишь, ты звать я достаю. Как не соображаешь? ну надо резче. Ты же видишь, что я держу не, не могу. Тут колбаса. О. Гарик делал сам. Молодец. Домашняя колбаса. Спасибо. Гаври. Я пробовал дома, Коля давал. Очень вкусная. У Зины нету, там конфетки. Это знаю, это там у Зини конфеты всякие. Вот тут? Да, это Зини. Сейчас ну, я на открываю, что я буду. Приду, я отдам. Ну, сюда поставлю. Это Зина заберет. Хорошо. Я понял. Твое вот это. Все мое. Вот Все. это уже я заберу. Тебе зачем это? Что ногами машина? Я хотя бы попробовать. Мам, ну ты понимаешь а серьезность мне... своей слепоты? Да, это все уже капец будет Ну так пробуй. Я не сможу, Так, так пробуй. Людей, не по телефону, не... Ну так я не... пробуй. Я письмо не могу читать. Пробуй. Я, отправил пасточки, пасочки, ребята, а королю. А тоже есть пасочки. Ну кто в теме? Заборы, Там. Королю отправил паску, отправил девочки, черкасы. Потом отправил

А это письмо пришло. Мы подумали, что деньги все. Зина, тут сердечко. Это наклейка, как я понимаю, или что это, ребята? Это письмо очень теплое письмо. Спасибо вам. Сало. Так сало можем в холодильник же надо убрать. Это я сильно сало. А сало может в холодильник надо убрать? Можно. Ну что ж ты. Самочек, забирай эту пасочку. Соби, сам покушаешь. А вот это что, написано, Татьяна Васильевна бумажка, там ничего нема. А что там было? Ну вот это пасочка и колбаса. Ага, вот так оно было. Ага. Ну да. Значит, корзинка моя, да? Вот это моя. А это ты забирай. Хорошо? А ты как будто угостишь. Да, хорошо. Все. А то зимнее. Само поди меня эти. Я помыла голову, расчесалась. Давай. Я думаю, позвоню, Фине, Хай протя. Заборосим. Ну, конечно. И мы погуляем на улице. Сама коглянь на телевизор. А что свиньи? Не получается. А когда будет так, чтобы получалось? Не лишь карточка, моя, ребята. Видно, потерял карточку свою. Золотую. Надо заблокировать. Включай, зачем ты мне даешь? Не получается. Уже надо краситься. Так, теперь. Теперь вот тут вниз. Я не получаю. Что не получается? Не знаю. Вниз не нажала. И ногами ходи. Посмотри на унитаз внимательно. Внимательно посмотри на унитаз. Где засрано? Посмотри внимательно на унитаз. Ты бачишь, где засрано? Он сверху прям. Понимаешь? Сверху он, вот там, бачишь, ты прекрасно. Сильно, бачишь. Ты просто ленивая. Что я ленива? Все этом... Мы ее вот там, мы, мы ее вот там сверху. Так не мы, не мы ведь. Сверху мы, сверху. Вот там, мы хорошо, чухай, хорошо. Перчатки одеть надо щеткой драить везде. Каждый миллиметр. У женщины унитаз. И мусор с балкона не кидай общем, гарью воняет, ребята. На всю гарью воняет. На всю. На всю гарью воняет. Вся квартира гарью воняет. Та вы воняется. Товы воняется. Так, кто сказал, что я на 200 ставил в температуру? 200 вот. Вот у меня стоит. Это надо заставлять делать с подпалки. Я в шоке. Бедный кот сидеть в гаре, а точно Ири отдать Запорожье. Пусика. Спала кота. Спала кота. квартиру растращили, все, весь ламинат, все на свете. Надо шевелиться, понимаешь? Стой ногами, не руками держись, джинса. Не руками держись, а на ногах. За счет ног надо ходить. Понимаешь? не понимаешь. Чи мышцы, чи, просто простудила там, чи десь ущемление, не знаю. Уже больше года, как сделали, так не должно быть. Что сделали? Операция. Почему тут операция до спины твоей? Ну, чего, оно, це чего оно воно вот тут? Что болит? Я что, доктор? Ну. Ты была у доктора? Ну, так бы он тебе сказал, что оно болит. Ничего он не сказал. Ну, значит, не болит. Не сказал. А что он тебе сказал? Ничего не находят. А что ж болит? Так же не бывает. Сколько можно мучиться. Я уже сама не рада жить. Честно тебе говорю. Ось Пасха, иди, хай меня Бог забрал. И тебе будет легче, и всем, и никто не будет клясться. Что, мне и Эдику будет легче? И никто не будет клясться. Да, да. Хай Бог заберет. Хай забирает. Да. Такой праздник. Хай заберет. Ох ты, хочешь прямо на Пасху, их Дева Мария прямо. Да при чем Дева Мария? Ага. Ну праздник же живой. Прямо на Пасху хочет померть. Делова. Да когда придется. Ну тоже. На вальпургиевую ночь. И раньше не только на Пасху. Угу. Ага. А так, как самочной, писать, так не ухода, не... Мы во вторник идем до массажиста. До вот того. Во вторник? Да, чтобы была помыта, чисто. И с памперсами. Ну, конечно, я буду брать с собой. А что мне люди пишут? Люди работают в Америке, в хосписах. Работают с людьми пожилыми. Выдается, по-моему, ше... 4 памперса на сутки. 4 памперса на сутки. И все чистые, и никто не это сам. Памперсы одевай. Что ты одеваешь? Одевай памперсы. А я одевала сегодня утром, только выкинула. Памперсы. Памперсы одевала. Вот. Утром выкинула. Вот тут вот, вот, у нее высыки мешали. Телефон. Морча. Морча пусть. Подожди, телефон. На кухне может. Да, ты, наверное, на кладбище была. А, ты не брала <свистит> с телефон. Господи, Надя, ты же сказала, что в воскресенье в 5 часов утра заберут пирожки. А уже забрали. А, а ты их, так ты их сделала уже? Сколько? Сколько ящиков? 10 ящиков? А, маленький, по 10 штук в ящику, да? А что ж она сказала 100, а ты говоришь 130? Так люди довольны вот этим видео, видите, Пасха. Говорят, что вы заранее делаете? Ну, для того заранее делается, чтобы люди Это ваша села, да? А, а куда она хочет? А, монастырь. А. Ну, это ты... По 10 Эти люди благодарят. Да? Молоби по 15. 350 сахара мне маловато. А, а считаете, ну, видите, а их 200 в рецепте. Миру сладкая, да. А, ну, добре. Добре. Конечно, а ч ⁇ носик, износит? бог мы И тут лишь шпаковать их надо каждый отдельно. Я отварила эти, бедрышка, хотела уходить, а тогда, думаю, сварю, Митя, все хотят самая, тоди, чтобы были готовы, свеженькие. Я их отварила, но еще не, не поджарила. Вот видите. Я отварила хорошо, можно теперь паприку и на сковородке. Там Гарри передал нам. Мне и Зине надо, Зине звонить, что приходит за бюро, за колбаска который я сам делал. Тоже пасочку, да, ну мини-кир, не ни пасы, ничего. Вот такая. Я даже собаки не у меня попробовала ни разу. Все палец, дуже хорошая, легкая, мягкая. И вкусно на вкусно. Mm -hmm. вот. так, Ладно, ребятки, буду я выключаться. Как же, ребятки, все-таки тут красиво. Днепр. Просто шикарно. Такой закат красивый был. Я сегодня опять гулял. Пел песни все. И там Знаете, жалею, что я раньше в ТикТок вот не пошел. чем то мне казалось, что такое что-то тупое для дураков. Даже на площадке для дураков можно петь песни, собирать людей, которые которым это нравится. Такая прелесть. показывал уже. Котик на челне поплыл. Поэтому жалею, что раньше не зашел, но точно так надо было. было худо, быдло хода, быдло хода, нет. Быдло. Обосрался. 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 А я это Такие напугают. Обосрался. Что <smart noise> ты, бедляк? <smart noise> бедляк? Бедляк солнечный. Кто, кто, кто? Бедляк солнечного. Вот так, блядь, тебе на, блядь, ты засунул. Фу. На, это. Привет. Здорово, Крипак, Привет. блядь. Привет, Крипак, что ты? Что ты? Ходишь там, блядь, сейчас показываешь, там ходишь по лестницам, по этим. Что ты там лазишь? Мне нравится там отдыхать. Нахер ты снимаешь? Тебя? Что сильно Для красоты. Я ты вчера, блядь, дрюкнул, ладно? Кто там дрюкнул, сиди вот тут. Вот Эй, вот. ты дрюкнул, ты даже расстроился, Валёха. А? А? Господи. а? Дрюкальщик задрюкал. Ну а что, нет? Сиди вот там. Так, это только первый раз. Ты последний. Снова сейчас поболакай. Давай, хорошо.